читаю стихи русских поэтов, начиная с 18 века и по наши дни. Упор делаю на региональных поэтов, знакомых, незнакомых. Всегда хочется и почитать, и, наверное, и послушать хорошие стихи, о которых вы даже не знали. Слушайте. Радлова Анна Дмитриевна, Санкт-Петербург. Безумным табуном неслись года. Они зачтутся Богом за столетия. Ногая смерть гуляла без стыда. И разучились улыбаться дети. И мы узнали меру всех вещей. И стала смерть единственным мерилом любови окрыленной или бескрылой, и о любови суетных речей. А сердце, горестный титаник новый, в атлантовых почиет в глубинах, и корабли над ним плывут в оковах, в бронях тяжелых и тяжелых снах. Земля, нежнейшая звезда Господня, забвенья нет в твоих морях глухих, покоя нет в твоих садах густых, в червоных зорях, но в ночи бесплодной взлетает стих, как лезвие холодный. К молчанию привыкнуть можно. К молчанию привыкнуть можно. Подругой станет тишина, как наши тайны осторожно и чутко слушает она. Ее, докучную пестунью, я прежде от себя гнала, и как-то летом в полнолунье врага за друга приняла. Он о любви мне говорил с таким взволнованным умением, а после щедро одарил предательством и осуждением. Не нужен нам покой тысячелетний. Не нужен нам покой тысячелетний. Афинский мрамор, дантовы слова на площадях, политых кровью, дети играют, и растет плакун трава. Пожрала пламя книги боль и радость, веселая гроза. Кружись и пой, из рук твоих мы пьем забвенье сладость, бездумный и единственный.